Ви дивитесь проект цієї миті рік по тому. Це неймовірне шоу про людей, які не зважаючи на труднощі та страхи, ставлять перед собою мету та протягом одного року вперто йдуть до неї. Яка цільна наблизить до щастя наших наступних героїв: Лілію та Василя Шевела з Києва. Вітаю Вас? Добрый день. Здравствуйте. Лилия Василь, скажите, будь ласка, якиму вы хочете зайти до цієї студії за рік? Наша цель через год победить рак і стати знаєте, Секундочку. чудовим. и стать самыми счастливыми родителями. Когда вам поставили диагноз, сколько лет у вас В рак? 2016 году мы в сентябре поженились и решили заводить деток. Мы пошли обследоваться, и там мне сразу поставили диагноз рак шейки матки была вторая стадия. <laughs> Врач сказал, что надо удалить все женские органы. И я, конечно, категорически была против. Только вышла замуж, хочу детей, какие органы, о чем вы, ну, о чем вы вообще говорите? А лекари не давали инших вариаций? Просто сказали, что только выдавление, да. и это уже 100%? Да, 100%. Я э, отказалась. Мне начали подсказывать э, друзья, даже моя родная сестра. Вот, говорит, смотри, э, сколько случаев, чудес, и я начала лечиться нетрадиционным методом. Мы пошли к гадалке. Я к ней пришла с вопросом, вы видите операцию, мне надо ее делать. Она сказала, что нет. Я вообще не вижу, что ты больна. То есть ты здорова. А я говорю, ну, у меня кровотечение. И вот она говорит, что это искупление. что? – Не знаю. Ну, наверное, за какие-то грехи. Потом э, я была у знахаря. Он давал мне всякие от, отвары из э, трав. Я не знаю, что это были за травы, но очень э, ужасные на вкус. Лечилась, скажем так, всякими этими водицами, спринцевалась. Но на тот момент э, я ну, верила во все, что он делал. У меня на весь этот процесс уш, ушло три месяца началось кровотечение. И обильное. Я обратилась э, в больницу и... Что вам сказала лекаря? Что у меня из второй стадии переросла в третью с метастазами. Да, все усугубилось. Водочки, да, вам? Пожалуйста. Да? да, это водочки, пожалуйста. Mm -hmm. Что-то меня вообще подкосило. <coughs> Спасибо большое. Уже тянуть даже было ну, дальше некуда. И я была согласна уже ну, на все. В феврале месяце меня прооперировали. Удалили все-все э, ну, женские органы, шейку, матку, трубы, клетчатку. Чи шкодуете вы про ці три месяца, які ви втратили через нетрадиційну медицину? На тот момент э, я никого не слушала, что надо оперироваться. Я считала, что я делаю правильно. Сейчас, э, конечно, я считаю, что я сглупила. Я жалею, что я потратила три месяца, может быть, ну, не все бы так усугубилось. Даже не может быть, она бы не усугубилась. Неделю назад у меня была пятая химия. Пятая. Тяжело, очень тяжело ее переносить. Я не передам. Ну, тяжело. Осталась последняя химия. И тогда уже будет видно, насколько мое состояние. Но есть большой плюс в том, что мои яичники к большому счастью, да, их рак не задел. Они в целости находятся в заморозке э, в клинике. Врачи обнаружили 18 фолликул. То есть э, можно сделать 18 деток. Мини-футбольную Мини команду. Это очень радует. И что вы планируете? Какой у вас план на Царик? мы хотим стать родителями, найти суррогатную маму и, конечно же, победить эту, эту страшную болезнь. Ну, я хочу, чтобы у вас все вышло. Я прощаюсь с вами дуже ненадолго и верю, что после одужения вы станете чудовой мамой, а вы прекрасным батьком. Спасибо. за мить. Спасибо. Чи вдалось Лілі побороти рак? Дуже на це сподіваюся. Але слуха, это, ну я вас не призналась, Дай. Вы майкадж чуду Я над цим очень сильно старалась. Ви пішли у двері цієї эмоции. Для нас минуло несколько секунд, а для вас минув рік. Що Что тоді, тогда, тому? тому. После студии я сразу через несколько дней поехала на химию. Она была самой, самой ужасной. Мне так было плохо после нее. Все пять тоже было плохо, но не настолько, как шестая. Я даже не знаю ну, почему. Что сказали лікарі? Одразу після неї. Треба було подождати ще от три місяці. От найтяжели мета було ждати. Просто от ждать. Давайте подивимось, як відбувалася ваша боротьба із хворобою і що сказав лікар на останньому обстеженні. Всім привіт! Зараз я проходжу шестою хіміотерапію. Мені дуже больно. І я практично постійно сплю. Знаю, что после этой процедуры минимум три дня мне будет очень плохо, настолько плохо, что вообще не хочется жить. Если честно, мне страшно. Это не первая моя химия, но я очень верю, что последняя. Через три месяца я пройду обследование и узнаю результат. Помогло ли мне это лечение? Вот такую красоту я вчера подарил моему мужу на первый год нашей годовщины. Орхидеи. Я их так обожаю. А вот я буду сейчас его поздравлять. Так. Идем поздравлять мужа. наша пить. Уже прошло три месяца после последней химиотерапии. Мы ждем результаты МРТ брюшной полости и малого таза. Оно должно показать, как прошла химиотерапия. Помогла ли она мне? Да, по анализам. Да. Онкомаркер в, в пределах нормы, это очень хорошо. Это угу. говорит о стабилизации процесса и о том, что никакого пухлевого роста у вас нет. По МРТ брюшной полости и малый таз тоже все в норме. Лимфоузлы не увеличены, опухолевых процессов нигде нету, поэтому на сегодняшний день у вас все хорошо, вот, но мы дальше продолжаем активно наблюдаться. Пока мы не успокаиваемся, но очень сильно надеемся, верим в то, что, в общем-то, все будет уже позади. И в цей момент так было, такая речь, что тебя не было. У вас по очах це було видно. Насправді я дуже щаслива за вас, бо після всього, через що ви пройшли, це прекрасно почути, що більше немає ракових клітин. Да, ми щасливі. Ми дуже раді. Наконець це все найстрашніше страшне позаді. Что происходит в вашем жизни сейчас, когда вы подшули гарну звездку от лекарей? Мне вообще хотелось свернуть горы, потому что я полтора года, они мне вылетели из жизни, мне хотелось все сделать, все, что я упустила. Я начала работать, решилась восстановиться в университете, так что я уже студент. Круто! <клес> Поверталась думками до материнства? Конечно, эти мысли меня не покидают. Це наша і цель выздороветь и ставить, стать самыми стати найкращими родителями. Ви мені розповідали рік тому про те, що у вас є 18 заморожених яйцеклітин, які да. ви думали використовувати із э, сурогатної матері? Так. Це жаль, очень дорого. А скільки це коштує? Ну, в пределах... 30 тисяч доларів. Да. Да, это очень... 30 тысяч долларов? Да. Ну, это большая сумма. Если такая сумма для вас не подъемная, что вы собираетесь делать? Моя мама предложила себя в качестве суррогатной мамы. Сказала, я что, не мать, что не могу родить для своего ребенка, ей ребенка. Это так интересно звучит. Ви здивувалися, коли мама це запропонувала? Звісно, я була і удивлена, і, і трогательна. Чи є взагалі це можливо? Моїй мамі 50 років, і позже жінки винашували і все добре. І я зрозуміла, чому б ми не можемо. Ми все зможемо. І у мене мама молодець. Лілія Василі, Я дуже рада, що у вас цей рік склався як найкраще для вашої родини. І ви стали прикладом для багатьох українців, що не треба опускати руки, навіть якщо ви чуєте якісь страшні для себе речі. Ці вам. вам я щаслива вас бачити, і звісно, сподіваюся, що омріяна дитинка з'явиться у вас дуже скоро. Спасибо большое.